Шановні друзі, а ми рухаємося ефірним простором далі. І наразі хочу представити до вашої уваги першу гостинку, яке, яка відкриє наше спілкування. Марина Артьомова, дієтолог, у нас у гостях. Марина Миколаївна, доброго ранку. ранку. Шановні друзі, сьогодні говоримо про модні дієти, міфи та реальність. Яку дієту обрати, чи насправді вона буде для вас корисною? Приєднуйтесь до нашого спілкування. Номер студії періодично з'являється на ваших екранах, і ми чекаємо вашої точки зору. Давайте спілкуватися. Мария Николаевна, конечно, каждая из нас, женщина, рисует в себе, в мыслях, воображении какую-то волшебную диету, которая состоит из трех элементов, и сразу эти элементы подействуют, и мы будем просто в замечательной форме. Однако не всегда это срабатывает, даже если рядом подруга прошла этот путь и у нее все хорошо. Итак, мифы и реальность, вот эти модные диеты. Дело в том, что да, это очень актуальная тема, и мы живем в обществе, которое диктует нам какие-то стандарты и параметры, и заветные 90-60-90 будет всегда актуально до тех пор, пока у нас будут люди с избыточной массой тела. И не зря диетическая индустрия ежегодно зарабатывает 40 миллиардов долларов, потому что каждый раз разрабатываются все новые и новые диеты. Но первый миф состоит в том, что если я посижу на диете неделю или две недели, я потом буду стройной всегда. Самая большая проблема не похудеть, самая большая проблема удержать. Второе, то, что очень как бы, важно, когда мы, если мы говорим именно о безбыточной массе тела и ожирении, то ожирение сейчас относится к хроническим заболеваниям. И оно требует лечения, как любое хроническое заболевание. Поэтому э короткосрочные диеты, они могут быть на какой-то период времени. Экспресс-диета, да, называется, да? да? То есть вот, может быть очень простая диета, вот, да? допустим, та же вот кефирная диета, когда человек питается завтрак, обед, как обычно, а вместо ужина он выпивает стакан кефира. Может быть, водная диета, да, это тоже не очень сложно, когда перед человек попивает 1-2 стакана воды. По большому счету, желудку без разницы, чем его заполнить. Главное, чтобы объем был заполненный. Поэтому это тоже имеет свои эффекты. Но всегда очень важна, прежде чем начать какую-то либо диету, должна быть очень веская мотивация. Почему я должна отказаться от какой-то конфетки вот, или любимого пирожного? Что мне за это будет? Вот Когда будет вот эта мотивация, когда человек настроится, то тогда он будет иметь очень хорошие эффекты. Второе – это то, что еще пища в нашей жизни, она играет не только роль источника энергии, она еще является и э, приносит хорошее настроение, да, вот как бы мы заедаем наши э, страхи, стрессы, да, и поэтому как бы вот этот фактор тоже имеет большое значение, то есть человек должен перестроиться, либо он начинает э, пищи относиться как к источнику энергии всего лишь, либо он э, учится из диетических продуктов готовить вкусные диетические блюда. Э, причем вот есть такое высказывание, что э, самое прекрасное в мире либо незаконно, либо аморально, либо приводит к ожирению. Это истина, Мария Николаевна, я хочу перебить. Вот смотрите, многие наши зрители сейчас скажут, о чем вы, девочки? Мы и так там... Традиционно э, идя на работу утром, завтрак так себе, обед mm -hmm. исключаем, потому как на работе или что-то перекусываем, и вечером я только ужинаю. И, и лишний вес у меня есть, а я не переедаю. Вот в принципе, э, можно сказать, что каждая женщина, и в принципе наши современники э, периодически или постоянно они вот в этом состоянии ограничения находятся, потому что в течение дня они не получают необходимого. Диета своеобразная диета. Однако ожирение и увеличение массы тела это факт нашей действительности. Очень часто это встречается. Неля, мы сейчас говорим о здоровых диетах, которые угу. могут принести пользу для организма. Мы не говорим о каких-то жест, жестких и неправильных диетах. Вот. Ведь одно время была мода на то, что. Звезды глотали личинки глистов, разводили этого солитера, который mm -hmm. достигал 9 метров, который являлся паразитами. За счет этого человек худел. Потом он героически выводил эти личинки и избавлялся от этих глистов. Но это мы не говорим об этом. Мы говорим о том, что вот диеты должны быть правильные. И когда, опять-таки, продукты можно заменять. да, То есть, вот, допустим, те же углеводы. Можно съесть кашу, а можно булочку. Да. Можно съесть кусок свинины жирной, например, жареной. Да? А можно съесть куриную грудинку, приготовленную в духовке. Белок. Да, У -у -у. то есть, как бы мы говорим о вза взаимозаменяемости продуктов и о правильных продуктах, так. которые будут приводить к стабилизации веса. Поэтому вот, когда мы говорим о диетах, да, то есть правильно, каждый человек подбирает диету под себя. Но тут еще есть тоже очень важный момент: эм, каждая диета, да, это определенные ограничения. И когда человек работает, когда у него много обязанностей перед своими родственниками, то есть ему очень сложно уложиться вот в, в, рамки, в рамки, да. да. Поэтому эм, на это тоже нужно как бы делать акцент. И последнее, что очень важно в диете это качество самих продуктов. Потому что вот когда я думала, о каких же диетах сегодня говорить, да, вот есть так называемая макробиотическая диета. Долгое время Мадонна говорила о том, что она хорошо выглядит, потому что она занимается йогой, вот потому что у нее там специальные практики. Но потом выяснилось, что она еще придерживается вот этой макробиотической диеты. Это диета, которая основана на том, что продукты разделены на две группы. Те, которые несут энергетику инь, и те, которые несут энергетику янь. Боже мой! Да, это еще как бы японская диета, называется диета дзену. Так вот, инь – это женское начало, и продукты эти приводят к увеличению, к расширению. А янь ⁇ это мужское начало, и они приводят наоборот к уменьшению. Поэтому, когда м, это все сбалансировано, то человек не поправляется. То есть он придерживается определенного э, веса. Э, это одно. То есть, допустим, есть те же вот, э, э, раздельные питания. Да? Вот, то есть, то есть э, теория это построена. Опять-таки, вот эти диеты, о которых я сейчас говорю, это не просто диета, это уже часть философии. Да. То есть, человек Образа жизни да. Безусловно. То есть человек вот он настолько вот э, как бы меняет свой образ жизни, у него совершенно другие приоритеты. И диета это всего лишь часть его мировоззрения в жизни. Психологи говорят однозначно, что отношение к диетам, к каким-то ограничениям прежде всего должно быть от внутреннего настроя. Вы тоже сегодня об этом говорите, от того, насколько ли человек готов к переменам, насколько мы готовы меняться, потому что чаще всего то, что мы едим. Это есть наша суть. И если человек уже пришел к какому-то новому этапу своей жизни, он хочет что-то для себя открыть или что-то закрыть, mm -hmm. к чему-то прийти лучшему, вот мы как бы и предлагаем какие-то варианты. Давайте сейчас немножко проанализуем, mm -hmm. проанализируем самые популярные диеты. Mm -hmm. ну, например, вот белковая диета это то, о чем сейчас диетологи просто трубят во все трубы. Белковая диета и будет тебе счастье. Надолго. да нет не надолго не на ныль, ныль, а. учитывая о том что мы уже говорили ненадолго. любая диета да это ограничение то есть человек либо меняет свое мировоззрение и живет с и получает удовольствие либо он терпит до какого-то момента зная что за это ему воздастся. Да. ну например там войдешь в любимое платье да. Мечта. то что касается белковой диеты она действительно эффективна mm -hmm. и максимально диетологи рекомендуют ее до двух недель не больше принцип построен то что человек начинает кушать больше белка. Ну, как я уже говорила, белок ⁇ это самый трудно перевариваемый продукт. И поэтому организму нужно потратить гораздо больше энергии, чем на переваривание тех же углеводов, например. То есть на этом и построено снижение массы тела. Это белок растительного происхождения или там надо сочетать? Там сочетается, да. Там угу. идет сочетание растительных и животных белков. Но опять-таки, как только человек прекращает эту диету через две недели, переходит на свой привычный ритм, он возвращается к своей массе тела. Жалко, обидно. Да. Хорошо. А углеводная диета или каши. Это тоже сегодня популярно. Клетчатка, все хорошо, каши, вот они натуральные. Покупайте дешево. Да, но дело в том, что нужно, как мы уже говорили в одной из наших передач, что каша это довольно-таки калорийный продукт. Угу. И поэтому для того, чтобы каши не имели накопительного эффекта в нашем организме, их нужно сочетать с овощами. То есть нам нужно, нужны пищевые волокна, которые будут быстрее выводить эти все отходы, так. которые у нас в организме. То есть как бы, там тоже есть свое сочетание, свое соотношение вот этих продуктов, вернее растительного происхождения вместе с кашами там идет ограничение по белкам но опять-таки это тоже временно невозможно то есть тут принцип понимаете какой получается что человек должен съедать меньше чем он тратит поэтому это может быть опять-таки определенный период времени, потому что ну, это может быть стартом, стартом может для быть, того, может чтобы быть, перестроиться. Да, Почему нет? Если мы говорим, например, о очень популярной в свое время кремлевской диете, она очень дорогая, но ходят просто невероятные мифы, что это просто прекрасно и так и внутри и вся очень красавица становится. Ну, да, там как раз наоборот идет ограничение углеводов, ограничение каш, сладостей, крахмала, вот всего этого, и там идет как бы такая бонусная система. То есть есть, когда человек первые две недели, он есть специальные таблицы, каждому продукту присваивается определенный балл. Mm -hmm. И чем он более углеводный, тем этих баллов больше. Ну вот, например, первые две недели нужно, чтобы было не более 40 этих баллов. Вот если взять порцию, допустим, вермишели, это уже 69 баллов потом последующие две недели вот, от 40 до 60. Ну, то есть, как бы тоже своя схема. Но опять-таки, вот даже есть э -э -э, диета по группам крови. Да. То есть, вот э -э -э, этим люди тоже увлекаются. Но самое интересное в том, что большинство вот этих диет, они не имеют доказательной почвы. То есть, для того, чтобы действительно определить эффект от этого, вот нужно какие-то исследования проводить. Ну что ж, вы вначале сказали, что э -э Индустрия диетологии uh -huh. работает, uh -huh. работает, хорошо работает, хорошо работает. Нам же надо сделать выбор. Итак, прежде чем, вот, например, весна. Сейчас каждая женщина хочет как-то очиститься. Это естественным путем и естественный процесс, безусловно. Священники говорят о том, что настает пост, там определенное духовное очищение и телесное очищение. Но если, например, не хочется как бы таким путем идти, а хочется более модным и uh -huh. более научным, так uh -huh. сказать, все-таки и на что мы ставим, когда мы выбираем диету, как итог нашей беседы? Ну, для того, чтобы выбрать диету, я вообще считаю, что должна быть консультация с врачом-диетологом, потому что, к сожалению, у многих людей есть уже какие-то патологические изменения в организме, и это нужно учитывать, это первое. Второе, нужно всегда подстраиваться под свой ритм жизни, то есть ты сможешь кушать каждые три часа, или может быть тебе лучше выбрать диету, где нужно кушать всего лишь два раза в сутки. Третье, тут еще имеет значение психоэмоциональное состояние, потому что если человек раздражен, нервный, если у него работа вот такая вот взвинченная, он приходит домой, какая там диета, он уже съест, сорвется и все остальное. И очень важно отношение окружающих к этому. Если близкие будут с пониманием относиться, то это тоже очень важно. Не зря вот программа «Зважение это счастливее», да, вот участники старались как можно дольше остаться на проекте, потому что командный метод похудения, да, вот он действительно очень силен. Одному человеку всегда сложно. Спасибо большое. Я думаю, что наши зрители не одиноки. У нас вот команда. Каждый раз по вторникам, дорогие друзья, для вас, для вашего здоровья, для вашего прекрасного самочувствия приходят к нам специалисты и просто масса полезных советов. Выбирайте, и пусть у вас все будет хорошо. Мария Николаевна, пусть и у вас все будет хорошо. Спасибо. Вы прекрасно и так выглядите, но тем не менее, благодаря вашим каким-то вот таким полезным наставлениям, я так думаю, что многим сегодня становится какие-то какие-то моменты яснее в этой жизни. Спасибо большое, удачного дня. Ну, спасибо.